Пожилая женщина, которая была по-прежнему красива, хлопотала на кухне. Большая просторная кухня в добротно выстроенном доме была для нее настоящим местом царствования. Большую часть времени она проводила именно на кухне, потому что очень сильно любила готовить и даже превратила это в работу. Ей нравилось находиться дома, заниматься готовкой, не заботясь о том, что происходит на улице. «Геночка, заходи скорее, на улице холодрыга такая», — с заботой сказала женщина, обращаясь к сыну, который только вошел в дом. От него буквально исходила испарина. Пар поднимался от толстой дубленки, которая вся была припорошена снегом. Крупный мужчина с острыми чертами лица, массивным подбородком, окруженный всем этим мехом на воротнике, больше походил на медведя, чем на человека. Передернув плечами, он стряхнул с себя снег, затем снял дубленку, под которой оказался толстый вязаный свитер. Этот свитер ему связала еще бабушка, но вот уже 4 года он служил ему верой и правдой, защищая от лютых морозов. Геннадий вошел в кухню, сначала оперся о косяк двери, скрестив руки на груди. Ему нравилось стоять так и слушать мать, наблюдая за тем, как она готовит. «Ну и холода настали. Не ожидал я, что так быстро придут морозы. Надо будет на днях как можно скорее поехать, да запастись дровами, пока не поздно. Чёрт его знает, что будет с отоплением, что будет со светом. Лучше пусть у нас полный сарай будет дровами забит», — сказал Геннадий, принимая из рук матери только что испечённый пирожок с мясом. Румяный, безумно ароматный пирожок так и просился надкусить его. Геннадий улыбнулся матери, а потом откусил угощение. Он поставил чайник, затем сел на стол, чтобы оказаться за столом. Здоровенный стол, который был как раз под стать просторной кухне, был когда-то сколочен его отцом. Да весь этот дом был выстроен отцом и дедом, когда оба были еще живы. Он не разговаривал об этом с матерью, потому что разговоры о покойном супруге очень тяжело ей давались. Он видел, что, несмотря на то, что он так давно погиб, она по-прежнему очень любит его. Они жили в этом доме столько, сколько он себя помнил. Геннадий помнил, как кто-то пришел ко двору, как мать упала коленями в снег и зарыдала. Он был тогда совсем маленьким, вылетел на улицу босым и поспешил завести мать обратно. Она ничего ему не сказала, только заливалась рыданиями. Только гораздо позже Геннадий узнал, что его отец провалился под лед, а быстрое течение реки утащило его в неизвестном направлении. «Гена, тебе надо бы в город уезжать, а то так и не женишься», — сказала Ольга Павловна, подходя к сыну и поглаживая его по голове. «Как ты на отца похож. Такой же красивый, здоровый. За тобой девки табунами бегать будут. Только тебе табун не нужен. Тебе бы одну, хорошую, добрую девушку, которая будет хорошей женой. Человека надо по сердцу выбирать, а не по лицу. Вот у нас с твоим папой были отношения. Всем на зависть отношения. Если бы не зима эта проклятущая, может, до сих пор вместе были бы. Ты посмотри, как на улице погода меняется. Может, ты и прав, что пора за дровами поехать», — сказала женщина, вдруг переменив тему разговора. На улице сильно завыл ветер. Мелкие ледяные снежинки ударили в окно. «Успеется, мам. С браком успеется, да со всем остальным тоже. Сейчас надо к зиме подготовиться, да зиму пережить. А уже потом о жене. Ты все равно собиралась со следующего года в город переезжать. Там уже я буду решать, ехать мне в город или в селе оставаться. Да и молодой я слишком, чтобы пока об этом беспокоиться», — подытожил Геннадий, пожимая плечами. Наверное, со стороны казалось, что ему примерно лет 35, но на самом деле ему было на 7 лет меньше, чем он выглядел. Тяжелый труд с раннего детства, непростые погодные условия,
постоянный физический труд все-таки меняли внешний вид. Он вообще не переживал насчет того, какой отпечаток оставили на нем его прошлые деяния. Он вообще решил, что даже если и не женится, то так тому и быть. Неоднократно были у него отношения. Да все они заканчивались довольно тривиально. Все равно, нельзя же постоянно быть в одиночестве. Хорошо, что ты с Катюхой этой расстался. Ибо она вообще была какая-то неуправляемая. То хочет актрисой стать, то хочет сниматься на обложке журналов. А сама при этом из деревни-то не выезжает. А все с тебя денег требовала. Чтобы ты оплатил то фотографии, то курсы, то еще что-то. А по итогу уехала с каким-то левым мужиком. Безэмоционально процитировала мать, вспоминая его последние отношения. Они отужинали и ушли в гостиную. Геннадий спустя час оделся и вышел на улицу. Было уже довольно холодно, и он подумал, что завтра, скорее всего, все начнет заносить снегом. Завтра был последний день, когда можно было бы спокойно набрать дров, если вдруг начнутся затяжные снегопады. Стояло только начало ноября, и такая погода казалась ему по-настоящему дикостью, ведь раньше такая погода начинала устанавливаться только к середине декабря, а то и в январе. Если зима решила разбушеваться раньше времени, то всех ждет довольно долгая и холодная зима. Он ушел в конюшню, чтобы там проведать крупного жеребца, который завтра и потянет сани. Он напоил коня, накормил его, а потом спустился в погреб, чтобы все проверить. Он освободил сарай, чтобы загрузить его полностью дровами, и только после этого вернулся в дом. Ранним утром следующего дня он проснулся от того, что в комнате его было белым-бело. На улице все замело снегом. Отраженный от пластов белоснежного снега свет проникал в его спальню. Ветер завывал. Снег мело стеной. Геннадий оделся и сразу вышел на улицу. Он запряг жеребца в сани. Выехал со двора, не дожидаясь, пока погода улучшится. Если уж зима начинала бушевать, то не было ей конца и края, пока не наступит весенняя оттепель. Крупный тяжеловозный конь шел, не разбирая дороги. Он буквально раскидывал снег ногами. Ему было вообще наплевать, что происходит вокруг. Он согнул буйную шею, глаза его застилала грива и длинная челка. Он просто шел вперед, зная прекрасно дорогу до леса. Этот конь даже не принадлежал Геннадию. Он взял его у старого друга на зиму, потому что тот повадился зимовать в городе, а оставлять одного коня было нельзя. «Тише, тише», — проговорил Геннадий, ощущая, что конь значительно стал ускоряться, видимо, ощущая предчувствие игры. Характер у жеребца был норовистый, и поиграть в снегу он всегда любил. Но сейчас было совсем не то время и не то место, чтобы устраивать игрище. Они въехали в лес по широкой дороге, и сани заскользили. Геннадий тихо произнес: нет, так не пойдет. Надо все по-быстрому сделать, пока все в лед не закатало». Он стреножил коня, а затем принялся рубить дрова. Он старался не останавливаться, закидывая все новые и новые партии в сани. Он хотел как можно больше заготовить и отвезти за один раз, чтобы не возвращаться. Идти с конем по насту было довольно опасно, потому что если провалиться сквозь ледяную корку, то мог порезать и ноги, а ноги у лошадей были золотые. На лечение просить у владельца он не хотел. Конь изрядно нервничал. Фыркал, переступая с ноги на ногу, утаптывая под собой снег. «Чего ты разошелся?» — сказал Геннадий, когда почти полностью загрузил сани. Конь, как будто бы поняв его, громко заржал и дернул головой куда-то в сторону. Геннадий посмотрел в ту сторону и увидел, что там сугроб выглядит как-то неестественно. Геннадий подошел ближе, пнул легонько сапогом сугроб.
и тот зашевелился. От ужаса Геннадий вздрогнул и подхватился на месте. Когда он опомнился, то стал быстро очищать снег и обнаружил под этим слоем снега и льда умирающую обнаженную девушку. Он в одну минуту снял с себя дубленку, закутал ее в дубленку, а затем погрузил ее в сани так, чтобы полностью накрыть ее брезентом вместе с дровами. Он оставил солидное пространство для того, чтобы поступал свежий воздух, но чтобы при этом оставалось тепло. Торопиться было нельзя. Геннадий медленно вел коня по постепенно заледеневающей тропе. Теперь и конь начинал нервничать. Круп его покрылся ледяной коркой. Сани были тяжело загружены, а он думал только о том, как бы можно скорее привести девушку домой. Жеребец шел куда более тревожно, чем раньше. Он мотал головой, ощущая довольно приличный вес за спиной. Когда они остановились, он мигом слез с саней, взял девушку на руки и отнес ее в дом. Он буквально передал ее из рук на руки матери. Геннадий снял всю амуницию с коня, завел его в денник, а затем щедро насыпал сена. Когда он вернулся в дом, матери уже не было, а из ванной шел пар. Видимо, она пыталась отогреть неизвестную девушку. Дубленка его лежала на полу. Геннадий спросил мать, все ли в порядке. Та только положительно ответила. Геннадий ушел заниматься дровами, пока весь брезент не закатало в лед. Погода на улице только ухудшилась. Геннадий видел, что кое-кто с его улицы тоже поехал за дровами. Но, видимо, человеку суждено было вернуться еще до того, как он доедет до леса. Скоро уже на расстоянии вытянутой руки не было видно абсолютно ничего. Ольга Павловна выкупала несчастную девушку, которую смогла с трудом привести в себя. Но когда цепочка, которая болталась у нее на шее, перевернулась, а кулон, который все это время был за спиной, оказался на груди, она побелела. На золотой цепочке висело кольцо, которое она могла узнать из 1000. «Мам, давай быстрее! Надо бы теплицы позакрывать. Пусть она спит пока. Давай еще из погреба вытащим. Все, что надо, на несколько дней. Если двор занесет, можем потом и не выйти», — крикнул Геннадий матери, которая тут же вылетела в коридор, как только уложила девушку в гостиной. Геннадий спустился в погреб, думая о том, что девушка может проснуться в одиночестве в чужом доме. Скорее всего, это ее напугает. Но сделать все это самостоятельно он не мог. Ему требовалась помощь матери. Если бы мать не настояла на том, чтобы дверь погреба, которая вела в дом, залатали, то они бы сейчас не занимались этим, а имели бы всегда доступ к погребу. Вот только мама терпеть не могла всю эту живность, которая могла просочиться через щели двери. Ее сводила с ума мысль о том, что любая крыса, которых у них отродясь в подвале не было, или какой-нибудь паук, мог пробраться в дом. Когда они в следующий раз зашли в дом, теперь уже насовсем, он увидел, что ресницы матери заледенели. Но даже на этом раскрасневшемся на морозе лице он видел тревогу. Она была чем-то встревожена, но ничего ему об этом не говорила. Его мать ушла в гостиную, потом ушла на кухню. Принесла оттуда грелку и снова ушла в гостиную. Ольга Павловна потом сидела на кухне, погруженная в собственные мысли. Геннадия не было. Сосед попросил его помочь. Вся деревня засуетилась, когда зима пришла так неожиданно рано. Она думала о кольце, которое оказалось у этой девицы, не понимая, откуда у нее могло оно взяться. Она безумно скучала по супругу и не могла даже допустить мысли, что он остался жив. Первое время, когда ей только сообщили, что его затянуло под лед, что река утащила тело, она не могла в это поверить. Она потом носилась вдоль берега, даже не поседлав свою старенькую кобылку,
которая потом прожила всего пару лет в поисках тела супруга. Она надеялась, что увидит его еще полуживого, сможет спасти его, а потом больше никогда не пустит на лед. Но нигде его не было. Более того, не было даже намека на то, что кто-то бывал на берегу. Весь берег был только избит лошадиными копытами. «Мам, нам тут тетя Люба целую банку отдала», — сказал мужчина, занося в кухню банку с маринованными арбузами. «Говорит, у нее их полно. Девать некуда. Давай, что ли, картофеля сварим. У нас там рыба есть. Как раз все разойдется. А девушка это все равно проснется рано или поздно. Да расскажет, что с ней произошло. Да и сама понимаешь, она вон как промерзла. Наверняка есть захочет, как только глаза откроет». Ольга Павловна согласилась с сыном, но мысли ее витали вокруг того самого кольца. Она машинально выполняла обыденные действия, но при этом мысли ее, казались, совсем не слушают. Они возвращали ее снова и снова в тот самый день, когда она покидала тот самый берег, коря себя за то, что темнеет и пора уходить. Она хотела остаться на всю ночь, даже понимая, что выжить подо льдом больше нескольких минут было невозможно. И оставалось только смириться с тем, что мужа ее больше нет в живых. «Гена, у меня к тебе разговор есть. Я не знаю, где ты нашел эту девушку, но у нее на шее висит кольцо, которое принадлежало твоему отцу. Не надо на меня так смотреть. Не было такого кольца больше ни у кого. Отец твоего отца был кузнецом, да не простым, ковал разные интересные вещицы. Он выковал своему сыну это кольцо, а мать его инкрустировала туда рубины. И кольцо это в виде волчьей головы с горящими рубиновыми глазами. Невозможно ни с чем перепутать». Ольга Павловна вдруг замерла и посмотрела в одну точку. Геннадий с тревогой глянул на мать, но она вновь заговорила, не отрывая взгляда от чего-то такого, чего он не видел. «Я всегда боялась этого кольца. Всегда говорила, что ему беду принесет. Волчья голова. Додумались же. Как придет в себя, мы спросим, откуда кольцо. И как она вообще связана с отцом. Ты вообще уверена, что в последний день на нем кольцо было?» Это был глупый вопрос. Геннадий, хотя и был слишком мал, когда его отец провалился под лед, но он помнил многие вещи, которые были связаны с его отцом. Так, например, отец его никогда не снимал этого кольца, даже когда ходил в баню. Он всегда говорил, что кольцо это приносит ему удачу в охоте, да и во всех делах, где требуется мужская сила. Он утром повертел его на пальце, а потом сказал, что пора бы его снять. Я как сейчас помню этот разговор, потому что была шокирована его предложением. Он так посмотрел на меня, потом сказал, что устал каждый раз носить его, только чтобы почтить память отца, сказала Ольга Павловна, вспоминая разговор с мужем. Она вдруг подумала, что это был их последний разговор, и от этого на душе ей стало неприятно. Но в тот день снимать он его не стал. Сказал, мол, последнюю рыбалку, да последнюю охоту с ним отходит, а потом снимет, уберет в сейф. Я его поцеловала, он ушел. Потом пришел Вано и сказал, что его под лёд утянуло. Ольга Павловна сощурилась, предаваясь воспоминаниям. Она как будто бы силилась до мелочей вспомнить тот день, как будто бы это могло помочь разгадать тайну кольца. Геннадий встал и пошел в ту комнату, где спала девушка. Он посмотрел на это кольцо и сразу понял, что мать не могла ошибиться. Эти красные рубиновые глаза моментально вспыхнули в его памяти. Когда девушка открыла глаза, он тут же предложил ей пойти на кухню, чтобы немного подкрепиться. Она вошла в кухню, совсем худенькая, несчастная, в халате его матери. Она то и дело закусывала губу, смотря на них, явно беспокоясь о собственной безопасности. Но постепенно все зажимы у нее проходили.
Девушка совсем скоро уже сидела за столом. Вкусно ела, пила крепкий чай из самовара, но ничего не рассказывала о своем прошлом. Геннадий видел, что мать его буквально распирает от мысли о том, что она не может прямо спросить о кольце. Несмотря на то, что история кольца ее очень интересовала, мать его была просто образцом старой вежливости. Когда надо было сначала поговорить о каких-то простых вещах, уже потом задавать более серьезные вопросы. Но Геннадий, в отличие от матери, подобным не страдал. Он сел напротив девушки, положил руки на стол, посмотрел ей в глаза. «Кольцо, которое у тебя на шее, принадлежало когда-то моему отцу. Много лет назад, когда мне было 6 лет, его утянуло под лед. Мать моя потом носилась по всему берегу, верхом на кобыле, чтобы найти его тело. Или его живого, да только ничего найдено не было. В то время лед стоял толстый. Как он провалился в него, один бог знает. Проблема только в том, что кольцо это находится у тебя. И нам обоим очень хотелось бы знать, как тебе это кольцо попало». Медленно проговаривал Геннадий, стараясь подобрать более-менее подходящие слова, чтобы его просьбы не выглядели как требования. Он не хотел пугать девушку, а тем более настраивать ее против себя. Кто знает, в какую кошмарную ситуацию она попала, раз оказалась обнаженной в ледяном лесу. «Это кольцо моего отца», — ошарашила всех Алиса, переводя взгляд с Ольги Павловны на Геннадия. «Он отдал его мне, когда умирал. Сказал, что это кольцо спасет мне жизнь». «Этого не может быть», — сказала Ольга Павловна, подхватываясь на месте. «Выходит, что Костя был жив. Он подстроил свою смерть, чтобы уйти в другую семью? Ты же почти ровесница Геннадия», — сказала Ольга Евгеньевна, оглядывая ее с головы до ног. Ольга Павловна подхватилась с места и понеслась куда-то в гостиную. Геннадий кивнул Алисе, чтобы она не переживала. Она улыбнулась, но улыбка ее выглядела несчастной. Когда Ольга принесла фотографию своего мужа и сунула эту фотографию Алисе, та сразу отрицательно покачала головой. «Нет, это не мой папа, но очень похож», — сказала Алиса, смотря на Ольгу Павловну. «А ну, подождите», — сказал Геннадий, а затем скрылся из кухни. Он видел, что от сердца матери отлегло, как только она поняла, что муж ее никогда не обманывал. Она села, провела ладонью по фотографии, где было запечатлено его лицо, и почти плакала. Геннадий вернулся, держа в руках фотографию своего деда. «Да, это мой папа. Откуда у вас эта фотография?» — сказала сначала Алиса, а потом до нее дошло. Она поглядывала на своих новоявленных родственников, не в силах понять, как она вообще оказалась в этом доме таким чудом. «Выходит, что колец было 2, — сказал Геннадий, обращаясь к матери. Костя никогда не говорил, что у его отца есть 2-й перстень. Хотя, может, потому он и говорил, что носит перстень только в памяти об отце. Если кольца было 2, то на этом кольце не должно быть гравировки внутри», — рассуждала Ольга Павловна. Тонкими длинными пальцами Алиса быстро развернула кольцо, и внутри действительно не оказалось никакой гравировки. На кольце Константина внутри была гравировка, которая запечатлела дату свадьбы его с Ольгой Павловной. Ольга смотрела на сестру своего покойного мужа, и глаза ее застилали слезы. «Оказывается, у меня брат был», — сказала она, когда узнала всю историю. «А я с ним даже познакомиться не успела. Может, оно и к лучшему. Отец моего мужа был далеко не самым лучшим человеком. Он был сложным, мстительным и терпеть меня не мог. Он всегда говорил, что если Костя заберет меня и уедет, то он нас проклянет. Так наверняка и произошло», — тихо произнесла Ольга Павловна, смотря на девушку с улыбкой. Геннадий смотрел на эту девушку
и все больше видел схожих черт с его отцом. Широкие брови, эти узкие губы, где верхняя губа была почти неразличима. Плюс ко всему нос у нее был один в один, как у деда, а вернее, как у ее отца. Смущала только разница в возрасте. Только все это было несущественно. Геннадия теперь волновало только то, каким образом эта девушка оказалась в лесу, да еще так близко к ним. «Меня выкрали, чтобы получить выкуп», — сказала Алиса, рассказывая свою историю несколько часов спустя. Когда она окончательно согрелась, насытилась, напилась горячего какао, то теперь могла честно рассказать обо всем, что с ней произошло. Я у моих родителей появилась очень поздно. Мать у меня была довольно молодая, а вот отец, сами знаете. И вот они все говорили, что я у них настоящее чудо. Они меня очень любили. Да только эта любовь стала причиной для того, чтобы нехорошие люди решили проучить мою мать. После того, как мой отец умер, мать закрутила отношения с каким-то бандитом и сразу оказалась при больших деньгах. А это повлекло за собой то, что другие люди захотели получить выкуп. Меня выкрали, получили деньги, решили меня не возвращать, потому что для них это было очень рискованно. Но в итоге они приняли решение, что разденут меня догола, обольют водой и бросят в лесу. Видимо, недалеко они успели уйти, раз я тебя нашел еще живой. А может, ты сыграла то, что тебя снегом засыпало, создав воздушный тепловой карман, рассуждал Геннадий. Она кивала, понимая, что ей просто повезло. В тот вечер они уложили ее в гостевой комнате, которая теперь принадлежала ей. Зима предстояла затяжная. Естественно, никто не собирался ее выгонять. Но Геннадий стал все больше замечать, что его мать все сильнее проникается чувствами к этой девушке. Видимо, сходство внешне с ее покойным супругом заметил не только Геннадий. Они так крепко сдружились, что очень много времени проводили вместе. Они вместе вечерами вышивали, вместе готовили, смотрели фильмы, читали книги. Геннадий же воспринимал ее как сестру, но никак не мог воспринять ее как свою тетку. Он все чаще думал о том, что за люди могли просто выбросить живого человека в лесу, да еще и облить водой, чтобы тот умер в муках на морозе. Он думал о том, что вряд ли кто-то из них решит вернуться, чтобы проверить, все ли там с ней в порядке. В конце концов, в такую погоду человек, не знающий лес, ни за что бы не вернулся на то самое место, не запутавшись. «О чем задумалась?» — спросил Геннадий, обращаясь к Алисе. Алиса, которая теперь хоть немного набрала вес за этот месяц, выглядела даже симпатичнее. Она пожала плечами, посмотрела на него и улыбнулась. «Иногда мне кажется, что я спаслась чудом. Я уже засыпала. Слышала, что рядом со мной кто-то колет дрова, как ржет лошадь, как бьются копыта. А ведь я не могла даже рта раскрыть, чтобы сказать, позвать на помощь. Я иногда ночью до сих пор просыпаюсь от того, что мне кажется, что я все еще в том сугробе», — поделилась Алиса, потому что это в ней уже накопилось настолько, что стал нарушаться сон. Она решила сменить тему разговора и заговорила немного тише. «Твоя мама хочет, чтобы я вместе с ней весной переехала в город. Она говорит, что она там будет хорошо зарабатывать, что я смогу ей помочь, что вместе сможем вести дело. А я подумала, что все это вполне реально. Я думаю, что так даже лучше. В конце концов, вернуться домой ты все равно не можешь. Куда безопаснее будет, если эти люди будут считать, что ты все-таки умерла, там, в лесу», — сказал Геннадий, а потом продолжил, но тоже снизил тон, как это сделала Алиса. «Когда я подумал, что мой отец отдал тебе кольцо, то у меня все внутри перевернулось. Представляю, как бы отнеслась к этому мать, которая тогда чуть с ума не сошла, когда ставила надгробие над пустой могилой.
Мне очень жаль, что так произошло с моим братом. Хоть и странно, что его сын почти мой ровесник», — сказала Алиса, и улыбка сошла с ее лица. «Мне правда давно надо было начать собственную жизнь, чтобы избежать опеки матери. Не представляю. Они, наверное, там с ума сошли, понимая, что меня им не вернут». В этот вечер она осталась спать в гостиной, убаюканная их разговорами. Геннадий сидел в кресле, смотрел на огонь в камине, который приятно потрескивал. Он думал о том, что мать его собирается полностью изменить свою жизнь, решив переехать. Теперь эта незнакомка, которую он спас в лесу, собиралась тоже изменить свою жизнь. Если все вокруг так бросились наслаждаться переменами, то, может, пора и ему? Он посмотрел в окно. Там завывала метель. Не скоро наступит весна, которая знаменует начало всех этих перемен. У него еще было время, чтобы подумать. Геннадий вышел на крыльцо, наблюдая, как бушует погода. Он чувствовал, что эта зима неспроста такая холодная, как будто бы сама природа вынуждала его тоже взяться за перемены. Может, и правда пора было возвращаться в город, чтобы наладить свою жизнь. Он не знал, но очень хотел верить, что это приведет к чему-то хорошему. Ведь если он действительно уедет, то у него появится шанс продать этот дом, купить квартиру в городе и позабыть о всех этих бедах и суматохах, которые царили здесь, в деревне. Он устал каждую зиму готовиться к холодам, запасаться едой, дровами. Да и сам этот старый большой дом уже нуждался в тщательном уходе, который обеспечивать он тоже не хотел. Ему показалось, что не только девушка, найденная в лесу, которая оказалась ему родственницей, является знаком к тому, чтобы наконец-то изменить свою жизнь. Даже его мать, которая все еще сомневалась по поводу переезда, теперь говорила об этом однозначно. А если говорила об этом так прямо она, то и он мог надеяться на то, что переезд будет удачным. Он вошел в дом, оставив пургу за своей спиной, преисполненный мыслями о грядущих переменах.